Несмотря на то, что крупный счет, я считаю, что сегодня была сложная для нас игра. Объясню свое, свое видение положением. У нас это была четвертая игра за 13 дней. Все учитывается, что мы три новые, заиграли с переездами. Команда объективно немножко уступала свежести сегодня. Поэтому соперник мне понравился. Они, мы первым тайме не успевали за ними молодые, быстрые, обученные футболисты не в Тернополе. Здесь школа, дуговская школа. Поэтому мы довольны очень результатом. Я думаю, эта победа при, даст уверенность нашим молодым футболистам, потому что мы заметно сегодня нервничали. Несмотря на то, что мы вели в счете, но ошибались в простых ситуациях. Поэтому мы, у нас эйфории нет, у нас такая радость, потому что мы огорчали руководство и болельщиков своих последними играми. Поэтому я думаю, что эта победа нам даст, я еще раз повторю, психологическую уверенность, что позволит нам с оптимизмом смотреть в будущее.